Я благословляю каждое сердце, которое слышит и будет слышать это слово, чтобы это слово нашло место в вашем сердце и в нашем сердце. Некоторые вещи будут спорные, очень спорные, но я молюсь Богу, что эти вещи, которые мужи Божьи исследуют, и они оправдывают себя. Хотя бывают споры, иногда даже разногласия. Но я молюсь, чтобы Господь дал нам сердце, которое способно слышать, и сердце, которое способно видеть. Аминь. Слава Господу. Итак, наша тема называется «Эффективность молитвы». И третья наша часть будет называться «Молитва нечеловеческими языками». Давайте сразу откроем два местописания. Сначала Евангелие от Марка, 16 глава. И вы знаете эту главу. Мы читаем 17 стих. Мы не будем читать много. 17 стих. Марка 16, 17. Господь Иисус говорит, кто будет веровать и креститься, спасен будет. Кто не будет веровать и не креститься, погибнет, осужден будет. Те, кто уверуют, то есть по словам апостолы, когда они будут писать или свидетельствовать, говоря, люди будут слышать или читать, и услышав, они уверуют. Они говорит. Он здесь не говорит об апостолах, а он говорит о других людях, которые услышат и увидят свидетельство апостолов. И тогда те уверуют. О них он говорит. В данном случае и о нас тоже. Потому что мы читаем Евангелие, которое апостолы писали, и мы уверовали. Правда? И тут теперь написано, и те, кто уверует, будут сопровождать сие знамения. Именем моим будут изгонять бесов. Именем моим будут говорить новыми языками. Хорошо. Давайте откроем теперь наставление апостола Павла, 1 Коринфянам, 14 главу, мы читаем с 1 стиха. Достигайте любви и ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, чтобы пророчествовать. Вы сегодня слышали, да? Ибо кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу. Потому что никто из людей не понимает его. Он тайно говорит духом. Скажи тайны. А кто пророчествует, тот говорит людям в назидание, увещевание и утешение. В 6 стихе он говорит, «Теперь, если я приду к вам, братья и сестры, и стану говорить на незнакомых языках, то какую принесу вам пользу? Когда не разъясню вам или откровением, или познанием, или пророчеством, или учением». Итак, мы читаем, что апостол Павел говорит о том, чтобы люди ревновали о дарах, но о том, чтобы больше всего пророчествовать. А потом он говорит о пророчестве, которое нацелено на назидание, увещевание, и о говорении иных языков. И он говорит, когда человек говорит иными языками, он тайно говорит Богу, а не людям. Но когда он учит или пророчествует, он говорит не Богу, а людям. Потому что они его понимают. Потому что он говорит учение или пророчество на их языке, человеческом языке. Но когда он говорит на незнакомом языке, незнакомый для кого? Незнакомый для тех, которые там находятся. Они не понимают его, но с другой стороны, этот человек, говоря на незнакомых языках, он кому говорит? Богу. И при том он говорит тайно. Скажи тайно. Хорошо. Если мы прочтем дальше, 14
14 главу, 13 стих. Апостол Павел там говорит о том, чтобы, когда ревновали о дарах, чтобы они обогатились этим для назидания церкви. А потому, кто говорит на незнакомом языке, молись о даре истолкования. Ибо когда я молюсь на незнакомом языке, то хотя дух мой, скажи дух мой и молится, но мой ум остается без плода. Что же делать? Стану молиться духом, стану молиться и умом. Буду петь духом, буду петь и умом. Дальше, конечно, он будет говорить о том, что если ты будешь благословлять духом, то стоящий на месте, рядом, из простых людей, как скажет «Аминь» при твоем благодарении, ибо он не понимает, что ты говоришь. Опять же, благодарю Бога, это апостол Павел говорит, я более всех вас говорю языками, но в церкви хочу лучше 5 слов сказать умом моим, чтобы и других наставить, нежели тьму слов на незнакомом языке. Давайте еще продолжим читать эту книгу и прочтем 22 стих. 1 Коринфянам, 14 главу. Итак, языки – суть знамения не для верующих, а для неверующих. Пророчество же – суть знамения не для неверующих, а для верующих. Я вначале думал, может быть, хорошо было бы сделать наоборот. То есть получается, что языки – знамения для неверующих. Пророчество – знамение для верующих. Да? Вы в курсе? Вы со мной? Угу. Языки – суть знамения для неверующих. Это значит, что пророчество – знамение для верующих. Да. Хорошо. Давайте на основании этого порассуждаем. Господь Иисус сказал, что те, которые уверуют в Него, именно через свидетельство апостолов, они будут иметь духовные способности, чтобы изгонять бесов, и они будут иметь духовные способности, чтобы говорить новыми языками. Иисус называет эти языки новыми. Если что-то новое, значит, этого еще не бывало. Поэтому новое. И когда мы начинаем смотреть Деяния апостолов, мы видим там переживание говорения иных языков. В день Пятидесятницы, в Деяния апостолов 2 глава, или в дом Корнилия, Деяния апостолов 10 главу, или в Эфезе, Деяния апостолов 19 главу. Мы видим везде иные языки. И мы называем, используем в основном слово иные языки. Иисус использует слово новые языки. Апостол Павел использует разные слова. Он использует слово иные языки, он использует слово незнакомые языки. Как все это можно понимать? Итак, когда мы будем читать о новых языках, иных языках или нечеловеческих в Библии, мы сможем распределить их. Когда апостол Павел говорит,
что если я в церкви молюсь, я могу молиться умом. То есть, умом означает, я молюсь на родном языке или на том языке, который мы разговариваем. Поэтому во время, когда я молюсь, я сам себя понимаю, что я говорю Богу, осознанно молюсь. И рядом стоящий тоже понимает, о чем я молюсь, потому что этот язык тоже он знает. И при том, я молюсь умом. Но иной раз я могу молиться духом. Апостол Павел использует слово духом, то есть на незнакомых языках. На незнакомый для человека или для людей, которые рядом со мною, и также незнакомый этот язык для меня самого. Потому что не мой ум молится, знание, человеческое знание сосредоточено на ум, на сознание. Мой дух имеет духовный ум Христов. Этот ум и ум, который моя душа имеет, это разные умы. Поэтому, когда дух мой молится в духе на незнакомых языках, мой ум не понимает, то есть я. Потому что человеческая личность сосредоточена на осознании, на разум, на ум. Я делаю то, что я могу понимать. Как меня зовут, я скажу. То есть все происходит на уровне ума, интеллект. Но когда мой дух начинает выражать себя, мой дух и мой душевный ум – это разные вещи. Поэтому мой дух, я духом молюсь или говорю на незнакомых языках. Эти языки незнакомы для меня самого, потому что мой ум не понимает моего духа, и также незнакомы для стоящих рядом, потому что они тоже человеки, как я, их ум душевно не понимает то, что я говорю. Поэтому в этом ключе апостол Павел использует выражение «незнакомые языки». Сегодня я дам тебе благословение. Смотрите, незнакомые языки для меня и для других. Хотя это во мне это происходит, это я говорю. Становится, что я не я. Становится, что мое я сосредоточено или опирается на два основания. Основание разума, ума, который я осознаю, основание духа, который тоже я, но не осознаю. Правда? Поэтому он говорит, я читал об этом, что когда я молюсь, я могу молиться духом, могу молиться умом. Могу петь духом, могу петь умом. Если это одно и то же, тогда он не говорил об этом. Потом он говорит, когда я пою или молюсь духом, да, мой ум остается без плода. Это выражение апостола Павла. То есть мой дух, мой ум ничего не понимает. Хотя то и другое находится во мне. Мой дух молится, мой ум тоже находится во мне с духом, но не понимает. То есть что делает правое, левое не видит. Правда, да? Хотя то и другое это одно целое. На основании этого мы можем сделать маленький вывод. Что есть некоторые иные языки, которые мы можем использовать, или которые мы можем высвобождать в молитвах или в поклонении. Эти языки, они не знакомы нам и не знакомы людям, с которыми мы находимся. Это значит, что эти языки приходят с неба. От Бога, как дух, в мой дух. Дух человеческий не может сам по себе как бы творить что-то, которое не дали ему свыше от Бога. Не получается, потому что наш дух, как ребенок у Бога, учится у него. То есть Дух Святой приносит мне эти молитвы, и он побуждает мой дух, и мой дух начинает совершать поклонение или молитвы на незнакомом языке для меня и для стоящих рядом. Дальше он говорит, когда вы находитесь вместе с людьми в церкви,
когда это происходит с человеком, и он делает эти дела в духе, он говорит, что стоящий рядом, особенно он делает акцент, если новые люди, то есть люди, которые просто пришли, он называет их простые люди, пришли и находятся в этой же церкви, они услышат, что ты там поешь и говорит, поскольку они тебя не понимают, они скажут, непонятно, что тут происходит. Но если вы будете пророчествовать этим новым людям, говоря и открывая тайны их сердца, тогда они падут вниз, я уже не читал об этом, падут вниз и скажут, вау, здесь точно Бог. Это проявление словознания. Но, почему-то там же рядом он говорит, и не языки, то есть незнакомые языки, я продемонстрировал это. Он говорит, это знамение для неверующих. Как бы противоречие. Он вообще говорит, что когда новые люди пришли на ваше собрание, лучше не молитесь иными языками так, чтобы они испугались. Скажите, что вы, наверное, с ума сошли здесь, что вы бормочете, они убегут отсюда. Ну, буквально, другими словами, апостол Павел так говорит. Но в то же время он говорит, что эти языки могут быть знамения для них. Это значит, что в данном случае, когда он говорит знамения для неверующих, он говорит о других незнакомых языках. То есть это когда вторая категория. Эти вторая категория, незнакомые языки, он называет эти языки знамения для неверующих. Каким образом могут стать знамения для неверующих? Это значит, что эти языки другие. Это языки, не языки неба. Хотя они тоже, он называет их незнакомыми, но эти языки земли. Поэтому в Деяниях апостолов, 2 глава, мы видим, что когда в день Пятидесятницы апостолы были наполнены Духом, они начали говорить иными языками, по-другому скажу, незнакомыми языками. Но в данном случае это было незнакомое для говорящих. А люди, стоящие рядом, они слышали, они сказали, они говорят на мой родной языке. Как? Они не учились в нашей нации, они даже не знали, не учились у нас дома, они этот язык не должны знать. Вот. Но Дух сошел, они начали говорить иные языки, то есть незнакомые языки. Но в данном случае они незнакомы только для апостолов говорящих. А люди, стоящие рядом, написано, каждый слышал их на своем родном языке. Видите, это становится второй категорией языков. Это значит, что эти языки не языки неба, а это языки земли. Просто мы с тобой не знаем. Это значит, что такие языки становятся знамением. Допустим, мы благословили тебя, но мы уже, брат Володя, благословили на большое дело. Но следующий брат благословим скоро, поедешь в Китай или в Японию. Эти две страны, которые не должны оставлять нас в покое. И ты начнешь там действовать и служить. Но ты говоришь по-русски, а переводчик, он вообще японец, и переводит тебя корова, то есть еле-еле, непонятно. И потом, ты много чего хочешь передать, и ты понимаешь, что у переводчика не получается передать всю мощь Слова Божьего, и ты шатараба, и начинай говорить вдруг на японском. Для тебя это язык незнакомый. Когда ты заканчиваешь, японцы падают и плачут, говорят, вау! Мы-то знаем, что ты не знаешь язык. Ты говоришь, а на каком языке я говорил? Они тебе сообщают. Ты говоришь по-японски, точно как наши предки, более глубоко японский. Скажи, вау, я даже не учусь, я не знаю. Видите? То есть ты говорил на незнакомом языке для тебя, но это знакомый язык для них. В данном случае иные языки, в кавычках, становится что? Знамение. Запомните это, пожалуйста. Так много споров в церквях, потому что просто не исследуют Писание. Все написано черно-белым, очень конкретно. Это вторая категория иные языки. Есть третья категория нечеловеческие языки, да? Нечеловеческие языки или иными языками. Это пророчество. На самом деле,
я вернусь к этому позже. Апостол Павел говорит, если, я читал об этом, если кто и говорит иными языками, чтобы люди, стоящие рядом, получили наставление, он должен тогда что делать? Разъяснять, истолковать. Поэтому, когда апостол Павел перечисляет дары пророческие, там он перечисляет в том числе и дар говорения иных языков, и дар истолкования. Они идут вместе. Понимаете, в данном случае этот язык и категория языков, это не для того, чтобы говорить Богу, а для того, чтобы, получив откровение от Бога Духом Святым в Духе, выразить это людям на незнакомом языке. И при том, после этого, или вместе с этим пойдет что? Истолкование. Истолкование, то есть расшифровывают непонятные языки на понятные, чтобы люди, стоящие рядом, получили откровение, пророчество, Слово Божие на сегодня. Аминь? Так что это третья категория языков. Поэтому, когда апостол Павел говорит, я читал об этом, вы просто не были очень внимательны. Он говорит, кто молится, а где-то он говорит, кто говорит. Кто молится на незнакомом языке? А местами он говорит, кто говорит на незнакомом языке. И там как раз он и говорит, требуется истолкование. То есть молиться и говорить, это иногда это разные вещи. В данном контексте. Это третья категория языков, незнакомые. Это называется категория языков пророческие. Вы со мной? Есть еще следующая категория именно иных языков. Все, что я говорю, пожалуйста, я говорю бегло из-за времени, но вы откроете Библию, вы прочтете, точно так есть. Просто надо быть внимательным, медленно читать, повторно, и браться за каждое слово. И вы увидите, как апостол Павел меняет лексикон. Когда вы читаете бегло, вы можете это не заметить. Он меняет лексикон, говорит, кто молится, или кто говорит, кто молится, кто говорит. То есть он дает понимание. А потом, если вы внимательны, вы будете замечать все, что я говорю. Сколько категорий языков мы перечислили? 3. Хорошо. Есть еще следующая категория языков, не человеческие, незнакомые нам языки, которые также приходят от Духа Святого, которые человек не понимает, и которые стоящие рядом с нами тоже не понимают. Вот. Эти языки нацелены к Богу. В этом ключе апостол Павел говорит, ты хорошо благодаришь Богу. Это называется молитва благодарения. Это те, чаще всего вы увидите, когда апостол Павел приехал в Эфезе, или когда Петр, еще там 2 апостола были, пришли в дом Корнилия, или когда Петр с Иоанном приехали после служения Филиппа, евангелизации именно в Самаре, вы увидите везде, что они помолились, и Дух Святой сошел на них. Они возложили на них руки, и Дух Святой сошел на них. А он говорил слово о Христе, и Дух Святой сошел на все слышащие. И там часто написано, потому что они слышали их, что? Говорящими иными языками и пророчествовать. Там вы никогда не увидите, что когда они говорили на незнакомых языках, были вокруг люди, которые сказали, о, они говорят на наши родные языки. Нет. То есть это были совершенно другие языки. И никто не понимал, ни они сами, и даже апостолы, которые благословили, тоже не понимали, но они знали, что незнакомые ни для них, ни для нас, это иные языки. Там часто написано, те стали пророчествовать, говорить иными языками и пророчествовать. Это было чаще всего. В данном случае, при крещении Духа Святым, это языки благодарения называются. Апостол Павел об этом говорит. Я бегло читал об этом. Это языки благодарения. Поэтому он говорит, что ты хорошо благодаришь Господа, но стоящий рядом не может поддержать тебя, потому что они понимают, что ты говоришь. И в том числе и тебя тоже. Ты сам тоже не понимаешь. Хорошо. Еще есть одна категория. Одна категория незнакомых языки или нечеловеческих языки. Это то, о чем говорил Господь Иисус. То, что мы начинали. Он сказал, веришь в меня, они будут изгонять бесов, и что будут делать еще? Будут говорить новыми языками. И Иисус не сказал, они будут пророчествовать новыми языками.
Иисус не сказал, они будут молиться незнакомыми языками. Он сказал, они будут говорить. Что такое говорить? Да. Как вы думаете, когда мы пророчествуем, мы говорим? Дальше. Когда мы молимся, мы говорим? Когда мы общаемся, мы говорим? То есть говорит это не одно действие. И то действие называется тоже говорит, другое действие тоже называется говорит, третье действие тоже называется говорит. Господь Иисус всегда говорит вещи более глубокие, которые вначале кажутся очень непонятны. На самом деле не так. Он говорит, они будут говорить новыми языками. Это значит, что это не те языки, которые будут знамениями для неверующих. Вы со мной? Они новые, то есть на земле их нету. Можно сказать, ну хорошо, но если я какой-то язык не знал, и вдруг я начал говорить на твоем родном языке, это же для меня тоже новое. Да, это тоже новое. Но Иисус говорит, вы должны не забывать, что когда Господь Иисус в Евангелии от Марка перечисляет 6 или 7 знамений здесь, верующие в меня будут делать то и то. Все то, что он перечисляет, это сугубо сверхъестественные вещи. Это глубоко сверхъестественно. Потому что до Христа на земле никто не мог изгонять бесов. Изгнание бесов – это чудо. Это Божье знамение. И туда же он сразу прилепляет второе. Будут говорить новыми языками. То есть это те языки, которые и они не знали, и те другие тоже не знали. Что-то открылось в духе. Что это языки? Это языки, которым мы говорим с Богом. Новые языки, как мы исследуем этот вопрос, скорее всего, это 3 типа такие есть. Первый – это когда мы можем говорить с Богом. Говорить, а не молиться. Не всякие разговоры бывают молитвами. Все молитвы, или большинство молитв, это говорит. Но не всякий раз, когда мы общаемся, мы молимся, правда? Поэтому человек, рожденный свыше, может разговаривать с Богом. С внешней стороны мы называем это молитвами, а в духе это не молитва, это общение. Поэтому именно общение на новые языки, о которых сказал Иисус, назидает наш дух. Нигде не увидим в Писании, что когда ты молишься, ты назидаешь свой дух. Нет. Мы назидаем дух, когда мы читаем Писание. Мы назидаем дух, созидаем себя, укрепляем свою веру, когда мы слышим Слово Божие, когда за нас молятся. Но когда речь идет о незнакомых языках, там написано, что есть такие языки, когда мы молимся, мы назидаем себя. Апостол Иуда об этом тоже будет говорить. Как там написано? Назидая себя на святой же вере, молясь духом. То есть мы со внешней стороны можем назвать это молитвами. На самом деле, со стороны Иисуса, когда Он говорил об этом, речь идет о общении. Ты можешь общаться с Богом на ином языке. Это общение высвобождает Божья благодать, которая назидает, укрепляет с Господом и могущество силы Его. Это сверхъестественная вещь. Я верю, что апостол Павел этим занимался часто, поэтому, читая, он говорит так: «Я более всех вас молюсь духом». На самом деле, он более всех нас разговаривает, общается с Богом на ином языке, на незнакомых языках. Поэтому его дух укреплялся. Есть другие тоже новые языки, о которых Иисус говорит. Это ангельские языки. То есть определенный уровень, когда мы можем говорить иными языками с ангелами.
Теперь вы понимаете, что мы не можем молиться ангелам, чтобы они что-то нам дали. Но почему-то мы можем молиться на ангельский, то есть мы можем говорить на ангельские языки. Это значит, мы можем общаться или передать информацию ангелам, правда? Опять же, это сверхъестественно, потому что умом это вообще невозможно. Я и ангела не вижу, и даже не знаю, какие языки они там говорят. Но это Дух Святой может дать мне, моему духу, выразить какие-то мысли ангелу. Вот тут мы начинаем съезжать. Там, где все очень всегда для нас спорно и закрыто. Я могу это сказать очень просто. Вы везде увидите в Библии, что когда ангелы приходили к людям, они начинают разговоры, правда? И они начинают разговаривая, нам пишут Писание и нам дают свидетельство, что те слышали ангелов, что ангелы говорили на их понятном родном языке. Правда? Как вы думаете, у ангелов на небе есть свои языки, они также говорят на иврите или на русском? Свои. То есть, кроме того, что ангелы говорят с тобой по-русски, если он придет к тебе сегодня вечером или завтра утром, кроме того, что он говорит на твоем языке, у него есть другие языки, с которыми они разговаривают на небе. Правда? Бог, Дух Святой, может дать твоему духу это языки от Бога все. Может дать тебе это, и ты начал выражаться ангел. Он не удивится. Он тоже ответит тебе. Или он начнет делать то, что ты попросил. Это не молитва, а это может быть и просьба. Потому что Дух Святой говорит, так сделай. Это не повеление ангелов, это разговор с ними. Итак, есть ангельские языки, поэтому апостол Павел чуть-чуть говорит об этом. Он упоминает ангельские языки. Правда? Или я ошибаюсь? Есть такое. То есть у ангелов есть тоже свои языки. Но когда они приходят к нам, Бог дает им благодать говорить с нами на нашем языке. Это значит, что мы можем говорить тоже на их языке. Например, я знаю 2 языка. Ну, по крайней мере. Я говорю с вами по-русски. А иногда я вижу, я разговариваю с кем-то по-русски, и кто-то посмотрит меня, потом начинает говорить, о, bonjour, comment tu vas? О, ça va bien. Он знает, что я знаю другой язык, французский, он начинает говорить со мной об этом. Я отвечаю ему, но когда я буду продолжать говорить, я люблю продолжать говорить по-русски. Видите? То есть ангелы знают другие языки. Бог может давать нам благодать, выражаться с ними этими языками. Для ангелов это нормально. Чаще всего, когда человек говорит ангелу, или общается с ангелом на ангельские языки, да, чаще всего совершается большую работу в тайне от дьявола. Потому что, давайте я погружу вас, дьявол и все служители его, павшие с неба, они были на небе, до грехопадения на небе. И они, естественно, общались. Потом произошло грехопадение на небе, и сатана со своей командой брошен оттуда. Правда? Как вы думаете, они забыли эти языки? Нет. Они знают эти языки. Но мы знаем, хотя Бог конкретно не сказал нам, как это произошло, но исследуя Писание, мы понимаем, что когда это произошло, война на небе, которая закончилась, дьявол будет сброшен с командой, эти остались, я верю, что Бог сделал так, осветил ангелы, которые стали с ним, что они не могут грешить. До этого не было так. До этого все ангелы могли грешить. Поэтому Люцифер согрешил со своими друзьями. Те ангелы, которые остались, искушая их, они не смогут грешить. Значит, Бог что-то сделал. Правда? Ну, по-другому не может быть. Иначе и они тоже продолжают бороться с искушениями. Значит, Бог после этого что-то сделал, осветил их вторично. И я верю, что именно в этом ключе Он дал им другие языки, которые они могут разговаривать. И дьявол, будучи рядом, он может не понимать. В то же время есть языки, которые они говорят, и дьявол тоже говорит. Поэтому, когда мы читаем послание Иуды, когда архангел с дьяволом спорили о Моисеевом теле, о теле Моисея. Как вы думаете, на каком языке говорят? На иврите? По-русски? Конечно, на английском языке.
Нам просто переводят, как в детском саду, чтобы мы не запутались. Вот они спорили. Они говорили на своем языке. Ангельский, который сатана знает, который архангел знает, они об этом говорили. Но если архангел возопил к Богу, попросит дополнительную благодать, дьявол мог бы не услышать, потому что те, которые остались Богом, Бог выслал для них другие. Конечно, кто-то буквоед скажет: Григорий, покажи мне, где это написано. Не могу вам помочь. Тут уже пророческая логика, чтобы видеть, как вещи развиваются. Мы понимаем, да? Хорошо. Ангельские языки. То есть Иисус сказал, они будут говорить новыми языками, в том числе он имеет в виду ангельские языки. То есть есть время, когда Дух Святой может сойти на человека так глубоко. И когда Бог может высвободить ангела для конкретного труда, и Бог может дать благодать, чтобы ты начал общаться с этим ангелом, чтобы вместе совершить Божью работу. Потому что ангелы – это те, которые Бог посылает. Для чего? Для служения. Кому? Людям. А в основном, которые наследуют спасение. То есть верующий, рожденный от Бога. А Он посылает их для служения. Как вы понимаете слово для служения? Там двояко. Это когда ангел приходит, чтобы помочь мне, служить мне. А иной раз ангел подходит, чтобы вместе мы служили. Он помогает мне в том, что я делаю. Поэтому, когда я молюсь за тебя, ангел участвует в этом. Поэтому иногда комфортно для меня, для моего духа, для моего ума нет. Для моего духа будет поговорить с ангелом, с которым мы движемся вместе, чтобы помочь тебе. Вот в этом включаются иные языки, незнакомые языки, нечеловеческие языки, которые ангельские языки. Иисус называет это новыми языками. Хорошо? Теперь, если я спрошу, сколько языков я перечислил, вы запутались. 6, да? Наверное. Я сам их не считал. Я просто их знаю в лицо и наизусть. Вот такая мозаика связана с языками. Поэтому, когда он говорит, буду молиться духом и буду петь духом. То есть, когда он говорит, буду молиться духом, не просто общаться с Богом, но молиться. Эта молитва может быть молитва за себя, это может быть молиться за кого угодно. Это ходатайство туда входит. Ходатайство в духе. Иногда ходатайство сходит на человека внезапно. Человек просто молится, и вдруг он чувствует, о ком-то надо усиленно молиться, но точно не знает о ком. И не знает конкретно о чем. Но он не может, потому что это как бы сжимается именно с утробы духа. И идут слезы. Написано, и дух же также помогает нам, потому что мы не знаем, о чем молиться и как должно. Но Дух Святой подкрепляет нас в немощах наши, чем? Высвобождая воздыхание неизреченными. Это ходатайственные молитвы. Это воздыхание. Вот эти воздыхания являются молитвой. То есть мы можем оценить эти воздыхания как молитвы. Ходатайство при том. Поэтому он говорит, испытывающее сердце знает, какая мысль у духа. Потому что он ходатайствует за святых. Видите, там есть продолжение. Еще один вопрос решим, и потом мы погрузимся. Скажи, куда еще грузиться? Да. Есть соблазн, когда взято одно местописание, библейский, истина Божия, от апостола Павла, что если нет истолкователей в церкви, не пугайте людей, лучше молчите или молитесь по-русски, на родном языке, а если молиться иными языками или нечеловеческими языками, то шепотом, чтобы, не дай Бог, кого напугали. Но это совет имеет место быть. Особенно, когда в церкви
Да, на собрание, ну, бывает много людных собраний, да, там по 500 тысяч, 10 тысяч собраний. И люди разные. И, может быть, действительно пришли люди новые, которые ищут Бога, и они столкнутся с тем, что все орут, молятся. То есть, ну, это для них это не молитва, они новые просто при собрании, а мы там, там крыша поднимается, все орут, для них это просто орат и бормотание, потому что они еще не в курсе, не в теме. Посмотрят, об этом апостол Павел говорит. Но мы верим, что если мы знаем друг друга, и мы давно развиваемся в Боге вместе, да, и не напугай тебя своими бормотаниями, то мы можем молиться в духе громко. Мы верим так. Нет соблазн. Кто-то говорит по-другому. А куда ты знаешь? Может быть, она молится или он молится от сатаны. Вот, сливается с молитвой Божией. Если это время молитвы, мы верим, что Бог поможет нам. Мы не можем быть экспертами даже в таких более тонких, тайных вещах. Но мы также знаем, что есть какой-то дух не такой. Но рано или поздно обнаружится. И мы тогда сделаем что? Мы изгоним его. Потому что написано, уверовавший будет изгонять бесов. Да, параллельно с этим мы начинаем понимать, что если дьявол упал с неба, и до этого, ну, он был ангелом, ангельские языки, значит, он знает языки, которые не человеческие. Поэтому вы можете увидеть, что люди, которые занимаются оккультизмом, некоторые люди, не все, более посвященные, они также могут говорить на незнакомых языках. Да, есть такая практика. Почему? Вопрос простой. Потому что если они занимаются оккультизмом, они служат определенному духу. Человек не может служить в сверхъестественном, если не будет контакт или духовная связь с определенным духом, который будет служить ему или который помогает ему в этом. Сам человек без духов ничего не может. Если что-то сверхъестественное делается, какой-то дух там имеет место. А эти духи, как в Царство Божие, так и в Царство Тьмы, общаются. Поэтому духи могут принести какие-то языки именно от сатаны или от павших ангелов, чтобы высвободить в колдунья или в какой-то человек. И он может говорить непонятными языками. Теперь вопрос, как узнать, что эти языки пришли от лукавого? Очень просто. Первый ответ – это то, что надо увидеть, каким образом человек получил эту способность выражаться этими молитвами и где, в какой церкви он растет. Понимаете? Мы не до конца понимаем границы церкви. Каким образом он получил эти способности и в какой церкви он практикуется, он живет, он растет в духе. Кто его пастор, кто его учит? Второй. Если и тут мы, это, бывает скользко, мы это не уловили. Есть второй. Тогда апостол Павел говорит, что церковь должна ревновать о даре развлечения или распознания духов. И когда дар распознания духа проявляется, Дух Святой может дать нам, как дар, понять, что за этими языками стоит не Дух Божий, а Дух бесовский. И что тогда мы делаем? Мы изгоняем его, чтобы очистить человека. Аминь? Аллилуйя. Аллилуйя. Вам не нравится? Или вы уже слышали об этом много раз? Сегодня будем практиковаться. Но мы будем практиковаться на основе совершенно другой вещи. Все, что я говорил, это было вход. То, к чему я шел, потому что я знаю, так или иначе, эти вещи вы знаете. О чем я хотел сказать, которую мы не до конца знали или понимаем. Смотрите. Если мы прочтем Колоссянам,
1 глава, 16 стих. Ибо им создано все. О ком идет речь? Об Иисусе Христе. Что на небесах и что на земле. Видимо и невидимо. Престолы ли, господство ли, начальство ли, власть ли, все им и для него создан. О ком идет речь? Иисус Христос, Господь. И Он, Иисус Христос, есть прежде всего, и все им стоит. И Он, Иисус Христос, есть глава тела церкви. Когда речь идет о главе, будете читать дальше, там апостол Павел, Ефесянам, он будет повторять это. Глава, мы об этом с вами чуть-чуть говорили. На самом деле, первоначальное значение двоично. С одной стороны, когда Библия пишет глава, имеется в виду начальствующий. Поэтому в переводе других языках там идет слово как бы начальство, начальник. Поэтому написано, Иисус Христос есть начальник и совершитель веры нашей. Но почему-то здесь он не поставлен на слово начальник. То есть здесь усматривается как будто тонкость. С одной стороны, мы должны это понимать как начальник, а с другой стороны, мы можем понимать это как голова. Вот об этом идет. Поэтому тут не поставили ребром слово начальник. Нет, там идет слово голова. И не очень понятно. Поэтому некоторые переводы используют слово начальник. Но на французском, например, там было в кавычках. То есть не очень начальник, но похож на голова. То есть, вот. Но боимся привязать людей именно к такой голове, потому что люди начнут фантазировать. Понимаете? Поэтому там идет через скобки. О чем идет речь? Начальник, глава. Хорошо, если мы возьмем как голова, уместно становится, что есть тело, есть голова. То есть Иисус Христос – голова, а церковь – это тело. И каждый истинно рожденный свыше, он является один из членов в этом теле. Хозяин этого тела – это что? Голова. Или тело над головой. Кто важнее, голова тела или тело голова? И то, и другое, да? Угу. Хорошо. Но тут появляется вопрос. Если Господь Иисус – это голова, мы все с вами члены в одном теле, а где же шея? Есть голова, есть тело. Между головой и телом должно быть свяжущее звено. Что-то там есть. Это шея. Ну, у кого-то бывает шея, как у жирафа, да? А у кого-то бывает шея, как не видно, что там шея. Но все равно какая-то там нитка есть. Какое-то звено есть, которое соединяет тело с головой. Правда? Теперь давайте я прочитаю одно местописание. Исайя, 10 главу, 27 стих. «И будет в тот день снимется с рамен твоих бремя его, и ярмо его с шеи твоей, и распадется ярмо от тука». Большинство раз, когда видите в Библии, где пишется о ярмо, всегда указывает, где это ярмо находится. Где? На шее. Проблема, которая блокирует нас с вами, не каждый индивидуально, нет. Но если церковь все вместе, что блокирует нас в вопросе прорыва, это соединение с головой. Почему? Потому что между головой и телом есть шея. Именно шея часто бывает атакована. Что такое ярмо?
ермо – это то, что давит на шею, который человек носит тяжело. Поэтому Иисус сказал: придите ко мне, все труждающиеся и те, кто носит что? Бремя, ермо. Ермо чаще всего в Библии указывает, что всегда ермо лежит, давит на шее. Это свяжущее звено между головой и телом. Это все большинство проклятия. Если нам показали особенно проклятие ограничения, проклятие болезни, в духе мы увидим, как будто человека что-то поставили здесь. Если, например, мы имеем ограничения в молитвах, ты начинаешь молиться 3 фразы, и ты засыпаешь. Хотя это не время спать, ты хорошо выспался. Ты начинаешь молиться, и ты отвлекаешься. Мысль летает уже в магазине, примеряешь юбку. Ты начинаешь молиться, и думаешь: зачем одно и то же постоянно? Это ограничение в молитвах. Слушай меня. Чтобы потенциалы, дары и призвания человека были заблокированы, Сатана сначала атакует сферу молитвы. Как ты это узнаешь? Это очень просто. Ты быстро устаешь во время молитвы, у тебя нет желания часто молиться, и ты делаешь такой вывод: я в молитве говорю одно и то же, и никогда не бывает ответа. Зачем тогда молиться? Когда тебя зовут на молитвенное служение, тебе скучно там. Это первая атака, это демоническая атака, поверьте мне. Это не просто твои капризы. Пока ты это не перепрыгнешь, никакие дары не будут проявлены, никакое служение не увидишь. И даже если что-то будет делать для Бога, там не будет веры, чтобы угодить Его. Самая первая атака – это ермо, которое лежит на шее, то есть между тобой с Иисусом. Молитва – это ты и Бог. Иисус сказал: они будут говорить новыми языками. Кому? Если языки на земле нету, значит, кому-то они будут говорить. Кому? Богу. Поэтому, когда мы не можем говорить новыми языками с Богом, мы говорим с Богом только когда мы приходим: Господь, у нас деньги закончились, пожалуйста, дай нам деньги. Аминь. И ждем. Это хорошо. Но есть время, когда Бог желает, чтобы ты общался с Ним. И при том на новые языки. Поэтому Сатана сделает блокаж, чтобы молитва для тебя была труд. Молитва была невкусна. Молитва это было что-то, которое утомляет. Молитва была, ничего все равно не происходит. То есть много чего связано с негативной молитвой. Это ермо на шее. Сатана знает, что если ты не будешь пониматься в молитвах, все остальное духовное, она не понимается, не будет меняться. Молитва верующего – это самое первое основание для духовной прорыва и силы. Именно это сектор общения, молитва с Богу и общение с Богом. Именно здесь требуется много новых языков. Поэтому иногда мы можем молиться иными языками с целью. Давайте помолимся, теперь мы приходим в практику. Давайте помолимся, например, за сестру. Вы молитесь, я соединяюсь с какой-то молитвой. Но поскольку я не могу перебивать тебя, потому что ты молишься за нее по-русски, я же не буду тоже все орать по-русски. Мы другие что делаем? Тоже молимся, но мы молимся. Но увидите, что в духе, мой дух и мое сердце и дух это одно и то же. Нацелено на то, чтобы ходатайствовать. Поэтому молитва, которую я буду молиться сейчас, это будет ходатайство в унисоном с тем, кто молится за нее по-русски. Чтобы не перебивать друг друга. Но, когда, например, я ни за кого не молюсь, я не имею в виду никого, я просто стою молитвой или хожу, я назидаю себя, я общаюсь с Богом, я не прошу у него ничего, я просто общаюсь с Богом. Это измерение спрятано. Ты общаешься с Богом. Скажи: а что ты просишь Бога? Я ничего не прошу. А что ты ему говоришь? Я даже не знаю. Я просто чувствую, что надо говорить с ним. Это общение с Богом. Это новый язык, который говорит Иисус. По мере того, как у тебя общение с Богом на ином языке будет усиливаться, по этой же мере ты найдешь именно
покое в молитвах. Молитва станет для тебя сладостное место. Молитва станет для тебя нужна. Когда ты будешь молиться 2 дня, ты будешь чувствовать себя, как будто ты не живешь. А если ты не молишься неделями, ты чувствуешь себя хорошо, у тебя проблемы в духе. Если ты не можешь общаться с Богом на ином языке, прорыв не придет. Потому что здесь ярмо дьявол ставит. Поэтому неудивительно, что мы молимся почти что одни и те же просьбы, одни и те же фразы, одни и те же молитвы, никогда не бывают ответы, и потом мы устаем, потом слово молитвы нас раздражает. Потому что ярмо лежит там. Помните, ше – это свяжущееся звено между телом и самое первое соединение Иисуса в церкви – это молитва. Молитва и поклонение. Поэтому апостол Павел сказал, буду молиться духом и буду петь духом. Это самое первое. Молитва и поклонение. Это должен проходить голова, тело, голова. Через шею, ярмо, блокаж. Заблокирован. Поэтому молитва становится ничто. Молитва – это всегда трудно. Ты молишься, 5 минут, думаешь, еще час, Господи. Смотри, зачем я пришел сюда? Что молишься за этот город, все равно никто не заботится. Каждый день одно и то же. Давайте помолимся за город. Да устали мы. Это первый признак, что твой дух не находит наслаждения в молитвах. Молитва – это место покоя. Но не молитва с постом или просьбой, но молитва, общение с Богом. Особенно на новый языке. Об этом говорит Иисус. С этого я начинал. Когда ярмо, именно в области молитвы, тело, головы, тела, общение усиливается, ты начинаешь чувствовать прорыв. Если кто-то молится или знает такое переживание общения с Богом в духе, в простоте, не обязательно целенаправленно что-то просить. Просто общаться и петь в духе. Через несколько минут, через час, ты чувствуешь себя внутри другим. Вера укрепляется, любовь к Богу опять поднимается, желание служить, любить людей. Скоро дары начнут открываться. Вот секрет, где находится. Потому что все, что дает нам Бог, прежде всего приземляется и имеет отношение к нашему духу. Бог – это дух. Поэтому Петр говорит, мы имеем самое хорошее благословение, духовное благословение во Христе. Он говорит, духовное благословение во Христе. То есть все сначала в духе крутится. Поэтому все, что мы получаем, должны прийти сначала в дух. Через первый канал, который называется молитва. Общение. Если еще заблокировано, потому что там ярмо. Есть признаки. Что надо тебе делать? Начать общаться с Богом на незнакомом языке. Но для этого надо пережить крещение Духом Святым. Те, которые приходят в четверг, я говорил об этом, что есть разные, мы эту тему назвали тайны 5 рождения. Есть разные вещи. Вот. Крещение Духом Святым – это не просто способность говорить. Это возрождение твоего духа от духа. Ты становишься дух. Поэтому ты можешь выразиться. Именно говорить и общаться с главным духом, который есть Бог. На его измерение. И ты ничего не просишь после просьбы или потом будет просьба, но сначала давай, Отец, пообщаемся. И понимаете, это переживание нового поколения через Иисуса Христа, который церковь не может понять, потому что мы даже не разбираем. Просто слышим людей, которые молятся шатарабаба, и кто-то молится громко, замолчи, слишком громко, другое, а где истолкование, не было истолкования, замолчи в церкви, и все, на это закончилось. Нет, эта мозаика более глубокая, там большие благословения. Там большие благословения. Я верю, что это то измерение, где если на человеке есть какое-то маленькое проклятие, оно может разрушиться силой своей собственной молитвы в духе. Поэтому я там читал, что там написано, и распадется что? Ярмо от тука. Тука в данном случае прообраз, который указывает на помазание. Это означает, что когда ты молишься или общаешься с Богом,
интенсивно на незнакомый языках, не для кого только твой дух и Бог, и ты сам тоже не понимаешь, но ты не просто что-то просишь, нет, ты общаешься с ним, ты общаешься с ним, ты общаешься с ним. Проходит время, помазание пробуждается. Смотрите, чтобы лампочка, да, начала гореть, к лампе подводят сколько проводов? 2. Мы во Христе имеем помазание. Но это помазание, она как бы пассивная, как будто в коме находится. Поэтому ты имеешь помазание, сидишь там, ничего не можешь делать в духе. Что-то требуется. Поэтому, когда ты общаешься с Богом на новом языке, как говорит Иисус, когда ты поешь молитвы и поклонение, молитвы и поклонение, молитвы и поклонение. Шатарабабабу, лерабо шенделебебе карабашинда, ла семброло шикее, арабо шиндала баба кембо. Через час помазание свыше, вторая волна от Иисуса, который голова, что делается? Как помазание с головы Аарона, который стекает по бороде и капает на тело. Помазание никогда не когда вы даете мне масло, если я вылью на себе масло, так, масло никогда не поднимется куда. Поэтому, когда ты делаешь это, помазание от Иисуса, он есть помазанник. Он как источник. Она начинает к тебе. Он желает общаться. И все, и начинает касаться твоего помазания, и как будто тебя разбудили. Поэтому, когда ты делаешь, попробуйте дома, закройся в комнате, просто ходи, не ставь цель, что-то конкретно просить. Просто говори, я хочу, Господь, просто общаться с тобой. Шитарабабакараба, лекомбродо, шинда. Делай это в течение 1,5 часа, без перерыва. Ты придешь сюда с свидетельством. Некоторые грехи, которые держат тебя, они отпадут от тебя. Потому что некоторые грехи являются ермо. Особенно запинающий, она держит тебя. Как бы ни бежал, ты вернешься к этому через неделю. Когда ты чувствуешь искушение, у всех бывает искушение. Тогда я езжу, я говорю, шандара-ба-ба-ба-ба, хотя бы 2 часа. И тогда, как будто бы я новый, не помню искушение. Но если я только ходил, чтобы я согрешу. Ты всего лишь человек. Это дух укрепляет нас. Надо соединяться с главой, чтобы помазание, укрепление, освящение пришло. Ты должен вызвать это. Если просто скажешь, Господь, помажь меня, она не придет. Надо подойти к этому с другой стороны. Тогда ермо ломается вокруг шеи. И распадется ермо от тука, который есть помазание. Но она приходит с неба. Она приходит от Иисуса. Она высвобождается от головы. И она течет по бороде Аарона. И капает на тебя. Когда она начинает капать, ты чувствуешь изменения. Как ты почувствуешь это? У тебя появляется более уверенность в Боге. У тебя появляется обновленная вера. Ты начнешь чувствовать как бы близость и любовь к Богу. И скоро ты захочешь служить кому-то, помолиться или кому-то сказать о Христе. Почему сегодня нам трудно говорить людям о Христе? Вопрос в том, что мы мало общаемся с Богом. Почему иногда нам трудно любить ближнего? Потому что мы мало общаемся с Богом. Мы научились приходить к Богу с просьбами. Молитву просьбы. Вы помните? А общаться на новом языке с Богом, мы не научились этому. Для нас иные языки ограничиваются, ша-та-та-та, кого-то помолились, или ша-та-та-та, пророчествовали, все. Нет, это мозаика очень широкая. Ты можешь петь Богу иными языками скоро, если позволите. Будем петь Богу иными языками здесь. Эта сестра, наверное, здесь нет, да? Недавно она мне просто говорила. Я, конечно, хотел бы сказать об этом с ее изволением, но ее нет. Саша. Молодая такая. Вот. Не красивая такая. Вот. Недавно. Как она здесь? Нет. Ну, лучше хвалить, когда нет рядом, чтобы не возгордиться. Не передавайте. Я шучу. Смотрите. Она говорит, однажды, недавно была. Мы поклонялись, а потом я сказал, я сейчас буду петь в духе. Я ходил туда-сюда и чуть-чуть пел в духе. Потом она сказала, что в тот день, когда ты проходил и пел в духе, и вдруг ты проходил рядом, и почувствовал, как будто кто-то поднял меч. И как будто меч высвободил мою жизнь. Хорошо, если она сама скажет об этом. Я попрошу, чтобы она рассказала. Она скажет более подробно, я не все запоминаю. Как будто меч высвободил мою жизнь, и что-то как будто прошло внутри меня.
И у него были проблемы с депрессией касательно каких-то отношений. Говорит, как будто что-то выняли с меня. Я почувствовал свободу. Я сказал, я знаю, это помазание, которое разрушили ярмо. Все. Это дано всем нам. Этому надо учиться. Вообще, что на этой земле, я один принцип выучил. Основательно. Всему учатся. Я это просто понял. Даже приземлять небо на землю учатся. Просто надо найти, у кого учиться. Надо видеть, как это делается. И повторять. Пройдет время, ты будешь делать точно. То же самое. Поэтому Иисус сказал, дела, которые я творю, кому Он сказал? Те, которые слышали и видели, как Он это творит. Поэтому апостолы, когда это делали, у апостолов появились тоже ученики. Они слышали и видели, как первые апостолы делали. И те стали тоже делать. Поэтому мы с тобой, это следующая тема, нам надо найти человека, который говорит и делает. А позже начать говорить то же самое и повторять. Ты удивишься, что это начнет приземлять звезды. Ты скажешь, я не мог это, я даже не воображал, что может быть. Будет, потому что всему учатся. То, что я вам говорю, я учусь этому. Поэтому бывает, мы можем встать на молитвы, я называю, что я возгреваюсь в духе. Шатарабабаба. Ничего не прошу, просто я общаюсь с Богом. Кто-то еще говорит, как сказать, что это язык? Да, там есть слово, да, по-русски, язык. То есть слово язык означает логичное выражение слов и слог. Да? Вот так. Или, язык там, как я говорю. А не то, что порой повторяется одно и то же. И так в течение 15 минут. Что за язык такой? Понимаете, беда здесь. Мы всегда берем духовные вещи и соизмеряем с физическими вещами. Мы же хотели бы, чтобы язык был точно построен, как по-русски. С запятой, с двоеточием, с воздыханием. Это не так. Это же дух. Это дух. Дух может это. Это язык. Поэтому написано воздыхание. Не изреченными, но испытывающий сердце знает, какая мысль. Видите? Там написано воздыхание, а тут написано, он знает, что Дух говорит, какую мысль Дух передает. Господь, как это мысль, если он просто воздыхает? А там написано, что испытывающий сердце в Духе знает, что же в этом Духе говорится, какой мысли. Скажи мысли. Там не написано, какие стоны. Нет, какой мысли. Значит, там конкретные слова есть. А мы на земле видим это просто как воздыхание. Духовные вещи отличаются от материальных. Это вообще... А мы берем язык, значит, вот так должен быть. Должен быть, я фразу не слышал. Вот я запятая не почувствовал. Это не так. Я могу просто стенать, это все. Я много чего сказал Богу. Меня спрашивают, а если эта стена не повторяется с утра до вечера? Не меняется. Не важно. Да, хорошо, когда меняется. Поэтому, чтобы иметь прорыв в молитвах и на незнакомых языках, на новых языках, тоже учатся. Чтобы помазание начал ломать ярмо, для того, чтобы не было ограничений, когда ты молишься в духе. Поэтому я могу молиться тысячами молитвами в духе, меняя их. Осознанно. И я знаю, что там Бог. Я учился этому. Конечно. Я не помню их. Сейчас я говорю, я не помню. Но когда я начну молиться, я как бы попадаю в другое измерение. Я начинаю молиться их. Я начинаю помнить, я могу менять их. Когда меня учили об этом, я всегда говорю, это невозможно, это ложь, так не бывает. Когда я поставил цель, я это делаю. Это работает. Поэтому я могу молиться за тебя. Когда я буду говорить с Богом, ты почему я говорю не с тобой, а с Богом? Когда я помолюсь за тебя, одни наречия, ты можешь почувствовать, что я молюсь о чем-то другом. Когда буду менять наречие, ты почувствуешь, что я начал молиться о другом. И я это знаю. Конечно. И это, все дети Божьи должны это делать. Мы должны прийти к этому. Эти молитвы имеют большие преимущества, потому что дьявол не понимает, что ты говоришь. Ты тайно говоришь. А все тайно всегда имеет силы. Говорят, все запретно всегда притягивает. Или все тайно имеет силы. Все тайно имеет силы.
Поэтому апостол Павел часто говорит о таинстве, о тайне. Тайна всегда имеет силу. Поэтому давайте настроимся так. Итак, наша тема называется «Эффективность молитвы». Там эффективной молитвы не всегда только вопросами «дай». Это часть. Но есть большая часть, которую ожидает нам Бог. Это совершенно другое место. Когда ты попадаешь там, тогда шея ермо ломается, потому что ты присоединяешься к голове, и тогда помазанность спровоцирован. Она капает по бороде Аарона, и она капает на тебя, и у тебя вера просыпается, и ты становишься возбужден в духе. Аминь. Дерзновение. И дары начинают двигаться, и ты начинаешь видеть видение, и даже пророчествовать, начинаешь возлагать, изгонять бесов. Ты не можешь изгонять бесов, ты находишься в другое измерение. Бесы — это духи, ты даже их не видишь. Поэтому, поскольку мы не видим и не слышим, многие верующие рожденные свыше говорят: да, вы фантазируете, какой там бесы? Придумали себе там бесы, только чтобы ничего не делать. Хорошо, иди сюда, будем молиться за тебя, посмотрим. Да, они спрятаны, ты их не замечаешь, потому что они находятся в другое измерение. Но как ты можешь изгонять, как ты можешь заставить, это рыба, как называется, сом, да? Который глубоко в реке прячется. Как ты можешь заставить сом передвигаться с одной места в другой, если ты находишься даже не чуть-чуть в реке, а на берегу? Как? Топай нога, крик, он даже не сильный, он там находится вглубь, он там ходит с таким ртом. И все. Он тебя не видит. Ты должен сначала войти хотя бы в эту воду, начать возмущать воду. Правда? Конечно. Конечно. Ты должен начать шандалабаба коробо шандалабаба шиндалабабе шандалабаба караба шиндо рабабабабо шендалабаба капра. Что-то происходит. Пройдет время. Внутри себя ты чувствуешь изменения, ты чувствуешь крепость, ты чувствуешь веру. Начинай. После этого ты можешь: о Господь, поэтому я прошу тебя, дай мне то и то и то. Ты молишься с верой, потому что ты возогрел дух, ты назидал себя, ты пообщался с ним. Давайте перейдем к этому. Но для начала нам надо крещение Духа Святым. Скажи: крещение Духа Святым. Крещение Духа Святым — это не просто что-то такое почувствовал. Это конкретное глубокое возрождение. Я верю, что многие рожденные свыше не крестились Духом. Потому что когда ты не крещен Духом Святым, эти вещи для тебя не очень понятны. Ты пробуешь, но понимаешь, что это не то. Потому что это измерение другое. Суша и вода — это другая вещь. Разные. Кто в воде не понимает того, кто на суше, который кричит: как жарко, как солнце палит. Он в воде купается, говорит: как там жарко, тут хорошо. Конечно. Поэтому мы не можем понимать, что там и что тут. Но когда ты ищешь Господа, и Он ставит тебя туда, тогда ты начинаешь тренироваться. Это не произойдет за 1 год, но ты идешь в этом,